можно проверить все углы структуры. Помните, мы вчера говорили, что 5 признаков Туешова, и 5 это защищающий всегда имеет преимущество по структуре. Вот. Смотрите. Начнем. Давайте, начнем с позиции Саньбу. Мы сейчас делаем это в режиме динамического парного упора. Партнер толкает меня в грудь. Толкает. Понятно. То есть четко идет тут направление, очевидно, идет четко в центр груди. Раз. То есть я ставлю руку примерно по его локтевому сгибу, разворачиваю ее ладонью на себя. Толкает. Толкает. Меня толкает. Меня, вот сюда, вот сюда. Я поворачиваюсь. То есть я в этом положении, вместо того, чтобы его отжимать туда, просто прокручиваюсь. Вот смотрите еще раз. Исходное положение стали, толкает партнер меня, понимает, что он сталкивает. Опять толкает. Понятно, да? Первое действие, идет толчок. Поехали. Теперь, оставь руку после структуры. Мне его руку нужно опустить. Сейчас саму форму покажу, мне непонятно. Просто опустить вот здесь давление будет тяжеловато. Я сажусь всем телом. Поворачиваюсь. Отсюда ныряю, толкаю его в грудь. Он делает то же самое. Сейчас медленно, каждый элемент прочувствуя, где структура. Поворачиваешься. Туда нажимаешь, да. Туда теперь рукой. Так, осаживаемся. Нет, вот так оставляй. Осаживайся вниз. Есть. Поворачивайся корпусом. Есть. И ныряем туда. Вот полная форма. Но мы сейчас к ней приходим вот такой же самой очередностью. То есть, опять же, повторяю, начинаем с того, что партнер толкает, не толкает. Поворот позволяет уйти достаточно эффективно, без всякого напряжения. Преимущество имеет защита. Он сильно давит, но тем не менее, только не тяни на себя, это уже вообще не будет. Вот сюда ходим. Да. Вот, я поворачиваюсь. Тут имейте в виду, что я же не зря вот это начало показываю, да, вот прямо сначала так и делаете. Толчок в грудь. Для чего? Потому что вы вот так, если руку поставите, я уже проверял много раз, поставить, и начинается вот это. Вот сюда, там никого нет. Сюда должен быть толчок. Толчок идет в грудь, я поворачиваюсь. Опустить руку, сейчас крепко держи руку. Просто рукой тяжело, осаживаясь легко. Ну, потому что вес тела же на руку дали, тут рычаг легко. Теперь мне туда повернуться. Просто рукой повернуться в прессе. Тяжело, я начинаю корпус вращать по оси. По оси. Теперь, для того, чтобы поднять руку дальше и толкнуть его, мне нужно опустить локоть. То есть вот здесь поднять руку не так, а просто локоть опустить. Теперь я его толкаю, он поворачивается, да? В каждый момент вы можете остановиться и проверить устойчивость своей структуры. На одну сторону, на другую. Позиция Саньбу, пока низко не уходите, пока это не Туешова, это именно в режиме динамического парного упора. Нет, вот сейчас крепко держу. Вот так опустить мне тяжело. Я руку поставил, я вес просто стекаю. Рычаг-то большой. Вот вес стекает. Теперь мне вот сюда двигать рукой, опять же, опять же тяжело. Поэтому я ось поставил и начинаю поворачиваться. Вот локоть тянет, ось свивается. Опять поднять тяжело. Локоть ныряет. Локоть ныряет. Там делаешь вот эту штуку.